Що потягнемо трошки час, чи ні? Чи не будемо інтригу тримати? Інтригу, інтригу. Ну, інтригу можна тримати скільки завгодно, але такий яскравий гість. Я вважаю, що треба більше з ним краще поспілкуватися. Отже, вітаємо. До нас сьогодні е, прийшла справжній майстер спорту міжнародного, міжнародного, міжнародного класу. класу, абсолютна чемпіонка України та Європи е, Ірина Тернова, вітаємо і світу. вас і та світу. Вас так. Так, так. доброго вам з пауерліфтингу, такого силового серйозного виду спорту. Так готуйся, галю. Зараз будете тренувати. Така я до чого до сумки. Ірино, дякуємо вам за те, що ви завітали до нашої студії, і сподіваюся, що нашим глядачам буде корисно більше дізнатися про такий вид спорту, ви його представити у нашому ефірі і ну да. і розкажете про себе. Так, порлінці це силовий вид спорту порозумають собою три силових дисципліни: Це жим штанги, льожа, присід і станова тяга. Я спеціалізую в жимі штанги льожа. А коли ви прийшли до цього? види спорту. І, і, і саме чому? Ви така тендітна, така гарненька і така... Ну, як ну, вам сказати, все саме основне, що в нашій житті судьбоносне відбувається, воно звичайно відбувається случайно. От, взагалі, віщі несовмістимі. Уголовно-процесуальний кодекс і пурліфтинг. Тобто я прийшла в пурліфтинг благодаря новому уголовно-процесуальному кодексу. Да, в 2011 році, така цікава історія, я служила ще в органах внутрішніх дел, Вот. И в 2011 году, когда был принят новый УПК, никто не знал, как по нему работать, и что там греха таить, и лукавить. Мы сидели где-то неделю, ничего не делали, потому что никто не знал, как по нему работать. Ну естественно, за разговорами проскочило слово «пауэрлифтинг». Думаю, что такое за рыба-дельфин? Начала интересоваться, и потом, несмотря на то, что я занималась спортом, постоянно занималась с детства, в тренажерку ходила, но это был совершенно другой вид нагрузки. И когда я поняла, что пауэрлифтинг – это работа с максимальными весами, это работа на пределе, то есть ты доходишь до своего максимума, тебе кажется, все, ты больше не можешь, не выжать, не присесть, не потянуть, и потом самое главное переступить, перешагнуть через это, меня это очень увлекло, поэтому вот таким образом я попала в пауэрлифтинг. Пауэрлифтинг полностью меня поглотил, это мое все. Вот, кстати, так, давайте да. сделаем четкое, сразу для наших телезрителей разграничение, потому что многие путаются в терминологии. Есть так называемая качалка, да? качалка, есть бодибилдинг, есть пауэрлифтинг. Принципиальная разница, что отличает этот вид спорта? Отличает. Качалка, в принципе, качалка. В качалке качаются и лифтеры, и билдеры качаются, все качаются. Вопрос в методике. То есть бодибилдинг и пауэрлифтинг отличаются. Это система нагрузок, которая различна. Бодибилдинг подразумевает собой не работу с максимальными весами. У них там цикличные программы тоже существуют, но... В основная нагрузка не идет в пределах 90-95% нагрузки, как у нас в лифтинге. Поэтому в принципе те же самые тренажеры, те же блинчики, гантели, но совершенно различные нагрузки и методики тренировок. Пауерлифтинг як вид спорту Про це у нашому наступному сюжеті. Молодий вид спорту, суть якого полягає в тому, щоб підняти вагу в декілька разів більшу своєї власної. З'явився відносно недавно, у 1964 році. Тоді був проведений перший національний чемпіонат в США. Паверліфтинг це комплекс трьох основних вправ присідання зі штангою, жим лежачи на горизонтальній лаві та тяга штанги. В сумі ці три вправи визначають кваліфікацію спортсмена. Вимагання пауерліфтерів діляться за категоріями за статтю, віком і вагою. І чоловіки, і жінки можуть стати учасниками чемпіонату. Головне, щоб вони досягли віку 14 років. Змагання з пауерліфтингу проходять у багатьох країнах світу, а найбільш часто в США, Англії та Росії, починаючи з 1984 року. Інколи пауерліфтинг плутають з бодібілдингом, Обидва ці напрямки спрямовані на роботу з обтяженням. Однак пауерліфтинг своєю метою ставить розвиток фізичної сили, а не зовнішньої краси тіла. Пауерліфтеру важливо те, яку вагу він може підняти, а не те наскільки красивий його біцепс. Заняття пауерліфтингом сприяють зміцненню м'язів, спини, ніг і грудей. Ці м'язи найбільші у людини, тому їх зростання відбувається набагато швидше ніж у інших м'язів. На аматорському рівні цей вид спорту цілком нешкідливий. Якщо ви хочете мати хороші силові показники і струнке тіло, то цей спорт для вас. То есть видим принципиальную разницу, да? Да. Бодибилдинг объем, да. пауэрлифтинг сила. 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 А скажите, какой у вас максимальный результат? 95 килограмм жим лежа был. Это жим лежа. Был Ничего на... себе! А у вас какого? Сегодня не взвешивалась, на момент жима 61 килограмм был. А становая тяжесть? Становая я не специализируюсь, выполняю для себя, чтобы mm. общую конституцию тела поддерживать. Ну, 120 на 8 делаю. Это вы нас, майже нас с вас можете э, взять в две руки. в Если мне трошечки если нам трошечки скучно. Ну, со мной будет тяжелее, у с проблем не будет. Но я тебе скажу, что и у меня тут проблем не будет. Я тебя просто вот так возьму, да, я отнесу в тренажерный зал. Сразу после передачи. Все ты меня уже что, щеку до земли выставить. что... Совершенству нет предела. А, вот так. Да. А скажите, пожалуйста, сколько у вас часу занимают Тренировка Тренирования в каком смысле? Лично сколько В каком смысле тренировка может быть и Вот в день, Сколько времени вот в день уходит на тренировку вас? Сколько я времени тренируюсь? Да. моя тренировка занимает где-то примерно полтора-два часа в день. В день. Шесть дней в неделю. И этого достаточно для того, чтобы, ой, стать перемогтей, резинокатушник бойцов? Скажите, пожалуйста, ну мы все знаем, что э, не только сам процесс тренировки, то есть программа выполнения упражнений, да, еще очень важно ди диета и спортивное питание, питание Обязательно. Да? Потому что еще без правильного результата. Угу. Без правильного питания, сколько бы вы ни работали в тренажерном зале, питание занимает 80%. 70-80% успеха зависит от питания. Хотите вы похудеть, набрать мышечную массу, если вы будете хоть 25 часов сутки заниматься тренажерки, не будет соблюдать правильное питание, результат будет практически равен нулю. Или там цифра до 5 по 10-бальной шкале. Поэтому питаться нужно правильно. 5-6 раз в день нужно питаться. Маленькими дробными порциями, чтобы максимально усвоивать пищу, которую вы приняли. Для наращивания мышечной массы, для сброса веса, просто пропорция углеводы белки будет меняться в соотношении. Простите. Если вы хотите сбросить вес, соответственно, вы делаете акцент на белки, и если вы хотите нарастить мышечную массу, здесь опять-таки необходимы углеводы, потому что это энергия для построения и белки как строительный материал. То есть сладости можно, пару сахара. Нет, нельзя. <свят> нельзя. Как награда после результата, который вы достигли, я вот своим говорю, хотите достичь результата, откажитесь на месяц. Вот мы тренируемся месяц. Пришел человек, хочет сбросить вес. Месяц тяжело выдержать. Давай продержимся две недели, 14 дней, без, абсолютно без сладостей без булочек, без всего. Мы записываем. Ее, да, да, вот Я так, скажи, так скажи, же. На скажи булочка мне. Здорово. И потом человек сам отказывается. Он видит свой результат на весах, видит на объемах сантиметров свой результат через две недели. И тут уже его выбор, что он хочет: продолжать запихиваться сладостями или менять собственное тело в лучшую сторону. А скажите, пожалуйста, яка у вас улюблена страва? И как часто вы ей себе дозволяете? Я люблю овсянку, творог вообще очень люблю творог из недозволенных. <laughs> Из них дозволено, что у меня? Да, пожалуй, и сладости, и халу люблю. <laughs> а как часто дозволяете себе? Халу? Ну, после соревнований дозволяю. <laughs> а скажите, пожалуйста, когда вы начинали э, занятия спортом, вот этим видом спорта, что думали вы, что достигнете вот таких ось высоких результатов? Я верила. Вы правда Я, это... Я очень этого верила, хотела. Поэтому мысль материальная, она материализуется, это правда. Поэтому я пришла, когда в тренажерку, куда уже знала, чем я хочу заниматься, пауэрлифтинг, максимальная работа с максимальными весами, я знала, что я хочу быть чемпионом. Один очень серьезный вопрос встает перед людьми, которые вот хотят достичь больших результатов да, в этих силовых видах спорта. А когда, ну, Мы все знаем, что у каждого организма есть предел. Да, какой-то условный естественный да? дальше начинают рекомендовать различное спортивное питание и иногда даже анаболики там да, стероиды и так далее как ваше отношение к этим вещам спортивное питание абсолютно безвредно это аминокислоты мы сами аминокислота мы белковая форма жизни на земле поэтому что говорить аминокислоты Протеин – это то, что нужно для поддержания, это минимальное то, что нужно для поддержания спортивного результата и организма. Поэтому принимайте, здесь нет ничего вредного в аминокислотах, в БЦАшках, поэтому ешьте на здоровье, поправляйтесь, худейте. А то, что касается стероидов, это, это, конечно, губит организм. Человек приходит, хочет сразу достичь максимальных результатов, не прикладывая при этом усилий никаких, и полагается на фарму. Поэтому я противник этих методов. А как, в складывается ваше меню? Очень. Что вы У меня аскетическое меню. Утром овсянка с творогом. Там либо мед, либо после соревнований, повторюсь, я добавляю сейчас халу. Потом гречневая каша. Это если вы получили какую-то награду, а если в пролете, то без хавы обходите. <laughs> Сегодня хавы нет, нет медали, да, нет хавы. Можно и так сказать. Гречневая каша, куриное филе, салаты, яйца. Ну, вот это все. Просто чередуются в течение дня. Расскажите о своих вот соревнованиях, вот самых ярких, которые запомнились, наверное, все-таки чемпионат Европы, да? Очень это, серьезное. это, наверное, мои самые первые соревнования были. Я тогда очень сильно волновалась. Это было в Мелитополе в 2013 году. Самые мои первые соревнования были. Ты значит, недавно? 2013, да, два года назад. А как вот э, определяют именно в этом виде спорта победителя по, количе по количеству веса, да, или э, в Категории по весовым категориям определяется победитель и абсолютный победитель в абсолютном первенстве определяется по коэффициенту Мелуэна или шварца. Ну, для мужчин шварца, по, у женщин по мелоуна. То есть это поднятый вес, умножается на коэффициент собственного веса спортсмена на взвешивании. И там идет число. Это абсолютное число. И у кого это число выше, тот и... Абсолютный победитель. Мы трошечки поддивились за Ириной, когда она тренировалась, mm -hmm. и несколько фотографий имеем. Давайте посмотрим ролик. Ну що ж, ми продовжимо нашу зустріч із абсолютною чемпіонкою України, чемпіонкою Європи і світу з пауерліфтингу Іриною Терновою. Ірино, ми говорили, що у цього виду спорту, яким ви зараз займаєтеся, який представляєте у нашому ефірі, чимало позитивних моментів. Це і укріплення здоров'я, укріплення м'язів, спини, живота і взагалі спорт заради здоров'я це ну. Що може бути краще, але є і ряд негативних моментів, про які ми зобов'язані попередити наших глядачів. Наприклад, з якого віку можна займатися, і якісь часові рамки заняття цим видом спорту, і які небезпеки чатують на спортсменів, лучше всього, звісно, займатися коли вже костний фундамент сформований, То есть до этого момента лучше всего выполнять, если в тренажерный зал приходит ребенок, хочет заниматься, то лучше всего выполнять упражнения, когда осевая нагрузка подразумевает собой многоповторный режим собственным весом. То есть это те же отжимания, подтягивания, отжимания на брусьях, то есть никаких тяжелых штанг, приседаний с тяжелым да. штангом, чтобы не травмировать позвонки, чтобы не прекратить рост организма. Если уже ребенок там перешагнул 10-летний, 11-летний возраст, там, подошел к 14-му, 14 лет, да, подростковый да. возраст. Вот с этого момента уже, когда гормональная система начинает работать на минимальном уровне, можно заниматься, можно заниматься, но опять-таки, исключая максимальные нагрузки, заниматься с весами, с минимальными весами в многоповторном режиме, постепенно увеличивая, но под обязательным наблюдением и руководством тренера, потому что существуют опасные моменты, это становая тяга очень травмоопасное упражнение, если выполнять его в неправильной технике. Поэтому прежде всего тренер, руководство тренера, чтобы в правильной технике выполнять и постепенно наращивать нагрузки без травм, без То есть, угроза, проблем, угроза, да, без угрозы позвон... позвоночника, например, Здоровью. Совершенно верно, точно -то, так само, может быть, и с веком, також. С веком, да, ну, с возрастом, да. Но здесь вот существуют опять-таки индивидуальные особенности организма. Как вы знаем, Марьяна Наумова в 12 лет стала чемпионкой по жиму лёжа, по пауэрлитингу. Или вспомним Михаила Кокляева, великий спортсмен по тяжелой атлетике. Как он рассказывает, в молодости он сильно интенсивно рос, и отец ему в 15 лет сказал, «Сына, иди в тренажерку, занимайся тяжелой атлетикой, чтобы ты не вырос дылдой». Сына пошел, занялся, стал чемпионом России по тяжелой атлетике, добился ошеломляющих результатов, но все равно вырос на метр девяносто восемь. Поэтому это опять-таки индивидуальные особенности, это скорее исключение. Поэтому нужно придерживаться правил и стараться, чтобы ребенок занимался правильно, без угрозы для здоровья. А в дома, скажите, пожалуйста, наши глядачи может заниматься этим видом спорта вот сами для себя, для своего Ну, это, скорее всего, добивания. не этим видом спорта, это вообще спортом. Заниматься, отжиматься можно везде, где угодно. Для этого нужно как пел цой: дайте мне место для шага вперед. Все, где упало твое тело, там оно отжалось, там оно присело, и если есть перекладина, подтянулось. Поэтому было бы только желание. Можешь еще гантельку покачать, гантелькой покачаться, сесть там дома и вот. Не эту гантельку, нашли другое, емкость с водой, бутылку. Было бы желание, да, налили. Мужчины взяли жену на руки и поехали. Можете так, можете так. Да, да. Дякую, Ирина. приятного вам продолжения дня, новых успехов, Спасибо. новых завершений, новых побед. Дай Боже. А у вас есть возможность вернуться до наших глядачів и своим таким напутственным словом. Друзья, не консервируйте себя у экранов телевизора, мониторов компьютеров, забирайте своих детей, идите в тренажерные залы, бегайте на стадионах, отжимайтесь, занимайтесь спортом, стремитесь достичь совершенства. Успеха вам в этом, удачи, и пусть Бог вам в этом поможет. Дякую вам. Да, да. Дякую. Все, победа, как говорится. Спасибо. Дякую.